Я думала, это обычный парк птиц, а это настоящий мир животных. Здесь огромная территория, более 3000 птиц и животных, тропические павильоны, лемуры, пингвины и эти милые капибары. Я мечтала их увидеть. Ну просто посмотрите, какие это вообще отдельный уровень эмоций, вот честно. Самое классное, нас сопровождал зоолог, поэтому мы не просто гуляли, а постоянно узнавали что-то новое про птиц и животных. В общем, место просто топ. Всего час от Москвы. Встречи с капибарами и другими интересными животными и птицами вам обеспечены. Сохраняйте видео, чтобы не потерять. А в комментариях вас ждет приятный бонус. Только это секрет.